Голова. Береги себя. Все-таки какой у нас красивый исторический центр, да, вот эти, конечно, всякие граффити непонятные. Дома все-таки такие интересные, красивые. Вот эти окна бы забили. Я не знаю, вот зачем вот эти деревяшки, непонятно, но сделайте нормально. Капец. У мужчин, у которых большой член, они не зарабатывают много денег. Это правда, И вот это доказано следом собственным Майами. опытом. Столько все замечательно, что никакие миллионы не... Это все из-за тебя. Ha ha ha!